Приходится День памяти 40 мучеников севастийских. Это было в 320 году в восточной части Римской империи, на территории восточной части современной Турции. И сложилось так, что хотя в 313 году в западной части уже действовал закон, объявленный Константином, будущим императором, и даже был издан в 313 году Миланский эдикт о веротерпимости, о возможности для христиан, как и для людей других исповеданий, разных языческих вер, возможно было почитание Иисуса Христа. Но в восточной части это как-то еще не дошло. И тамошний помощник императора Лициний продолжал преследовать христиан, будучи яростным язычником. И вот у него был большой легион, где был особенно мужественный, энергичный один отряд 40 воинов, которые были христианами. И Лициний, когда об этом узнал, то всячески стал их склонять отказаться от Христа, поклониться языческим богам и так далее, соблазнял их деньгами, угрозами и прочее, но они отвергали все. И тогда он приговорил их к мучительной смерти. Высоко в горах было холодное озеро, было уже холодно, лед лежал на воде. И вот он приговорил их, раздевшись всех, 40 человек загнать в озеро, чтобы там стояли всю ночь и от холода погибли. Сложилось так, что они не погибли, мужественно продолжали держаться, а чтобы еще соблазнить, на берегу была растоплена горячая баня, куда любой из них мог побежать и отогреться. И к концу один из них действительно побежал в эту баню и на пороге упал мертвым. И все это так поразило охранников, то, что один из них снял с себя одежду, пошел к этим 39 уже людям, сказал: я тоже христианин, тоже готов погибнуть и так далее. Ну, они остались в этот момент живы, но потом император приказал перебить голени, забросить в костер, и они погибли. И вот в этот день церковь чтит память этих удивительных святых. Ну, кроме того, что вот такая поразительная верность Христу, поразительная любовь к Нему, что готовность даже претерпеть страшное мучение. Хотя многие утверждают, что в таких страданиях сам Господь поддерживал мучеников, так что они смогли переносить эту страшную физическую боль. Но кроме того, вот, мне кажется, здесь есть еще одно такое важное для нас наставление. Вот эти охранники, которые смотрели на мучеников, и одного дрогнуло сердце, видя их такое мужество, он тоже присоединился к ним. И я думаю, что здесь можно сделать такой вывод, что не только наши слова могут стать проповедью, не только какие-то там, но вот наша жизнь, как мы себя ведем, как мы себя держим, какие мы есть, это тоже становится проповедью. И мне кажется, пример этих 40 мучеников, особенно этого солдата, который обратился ко Христу и, видя их мужество, нас этому наставляет. Аминь. Благословение Господне на вас, так благодатью и человеколюбием, всегда ныне присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.